Другі друзі, це а, ваш улюблений подкаст Українська Каліфорнійка та... та Запорізький шаман. А, мене звати Ірина і це Максим. А ми сьогодні поговоримо про таку річ, як голос, його унікальність. Ну взагалі про що говорять люди, звірі, прибульці, і що голос це в принципі як відбиток пальця. Правда? Правда, дуже mm -hmm. цікава тема сьогодні. У нас. Друзі. Угу. Ну насправді я дуже люблю взагалі все, що пов'язано зі звуком, з вібраціями і з, зі співом. Хоча так дивно я ніколи не вміла співати, і взагалі все своє дитинство я прошепотіла в музичній школі, і ніхто навіть не здогадувався, що я можу співати. Я навіть не здогадувалася, що я можу співати, аж допоки я не почала займатися з Максимом. От а, і Максим дуже багато разів ти казав мені ну, багато інформації говорив про голос, і от мені, мені дуже прикольно і цікаво, що голос є як відбиток пальця, да? типу його унікальність. Розкажи, будь ласка, про це може більше. Ну, пару слов про дітей. Скажу, от у мене часто ученикам говорили в дитинстві, що вони взагалі не вміють пети, ніколи не зможуть, mm -hmm. і в общем нічого у них ніколи не получится. Есть очень простой принцип всем, вот, кто слушает уже. Запомните это, что если вы можете говорить, вы можете пить. Все? Все очень просто. Поэтому никаких препятствий на самом деле не существует, кроме тех, что есть у нас в голове. Все это можно воспитать. Можно воспитать и голос, можно воспитать даже слух, можно воспитать и создать даже чувство ритма. Я абсолютно с тобой согласна. Поэтому абсолютно... никого не слушайте. Мне в этом плане очень нравится именно подход американской вокальной школы. Он говорит о том, что научить петь можно абсолютно любого человека. Поэтому прикольно. столько поющих людей в США по сравнению вот, вообще так в процентном отношении с другими там странами. Ну, Мені здається, що у нас якось до цього дуже серйозно ем, ставляться. Тому що, от в мене, наприклад, моя бабуся дуже гарно співала, ну просто як моя інша бабуся, її називала артистка, uh. і тато мій гарно співає так. а Моя мама не вміє співати. Хоча, я думаю, зараз я тепер думаю, що вона просто може ніколи не працювала за своїм голосом. І вона мені все дитинство говорила: от не вдалася ти в тата, або от не вдалася ти в бабусю, не вмієш співати зовсім. І я така: ну, не вмію співати. І от я ж кажу, что в музыкальной школе я прошибутила все эти там 5 роки в частности я ходила. и на последнем уроке, кстати, короче, я там что-то якость мне песня понравилась, и я иза спевала, что моя учителька в музыкальной музычную или просто офигела честно говоря, что я такая такую не распеваю. Да, дело в том, что на по пространстве и в советском еще союзе, да, там очень большие позиции имела вот эта итальянская школа академического вокала. Шо И голоса значит? людей именно оценивались именно с этой позиции. Поэтому вообще как бы, оперный голос, он есть, ну, далеко не у всех. Это довольно редкое такое качество. Но это типа, вот талант, про который все говорят. Да, правда? это именно то, что действительно там, ну, можно сказать, талант. Да? То есть угу. Человек даже может петь так называемое камерное пение, вот, но оперное пение это единица реально. И оценивать человека угу. по именно этому, ну, наверное, не совсем. Правильно, поэтому, на мой взгляд, очень многим просто ну, нанесли такую душевную травму там какие-то преподаватели или родители, говоря именно, что ты, все, у тебя нет голоса, ни слуха, ничего у тебя нет. Эти же люди потом приходили ко мне на, на мои занятия и прекрасно учились тому, чему я их учил. Вот, и сами удивлялись, как это все получается. И Я це підтверджую, тому що я зараз знаєш, співаю іноді в машині. У мене є така улюблена іспанська е, пісня, така майже народна. і коли там кажуть Кантаре, я оце на всю машину співаю, і думаю, Боже, яка голосиста, де воно взялося? Да, ти мені, я помни, так, в да, mm -hmm. ну, машині добре, там звук хорошо вивчається, тому так ну, заповняю mm -hmm. пространство. Mm -hmm. там небольшое. Вот. Но если вот именно подойти к основной теме нашей, то вот мы начали, да, вот, с, можно сказать, с детства, то есть действительно оно с детства все и начинается, потому что с точки зрения логики, вот подумайте, то можно часто наблюдать, что вот ребенок 4-5 лет кричит намного громче, у него голос реально оглушает чем вот взрослый даже человек. И какая вообще в этом есть логика? То есть существо, которое в несколько раз меньше взрослого человека, имеет звук намного более громкий. Каким вообще это образом? Вот. Мало кто об этом задумается на самом деле. И здесь как раз и кроются вот <coughs> те ответы именно или не загадки, можно сказать, ответы, на которые мы попытаемся вот сегодня вам дать. Прикольно. Но а чему а так? Чему, речи, на. Дитина моя пишет диапазон чему в наголоснейшем ниша вот. человек вот и в детстве он ну он открытый очень у него расслабленное тело него mm -hmm. мало стрессов еще когда там у кого как тоже но ну, в основном <coughs> мало стресса мало зажимов вот, телесных и психических потому что на принципе это связанные вещи психические, и телесные так. и но поэтому расчете... он всем телом звучит До, mm, до речі, це дуже цікавий момент, і я як жінка скажу то, тому, тому що от я якісь проходила тренінг жіночі, що я не пам'ятаю, він був якийсь жіночий взагалі не зв'язаний з голосом. Але про те, що в принципі перший зажим, який отримує жінка, більш, більшою частину це типу втягування оце живота, да, і або коли тобі в дитинстві говорили не кричи. Uh -huh. Не психуй, замовкни, там, типу, тихіше, і оце все. І ти, коли так стискаєшся, ти стискаєш живіт. Це це перший блок, який в принципі yeah. потім впливає, і навіть ну там на жіночність, на сексуальність, на там на те, як ти себе поводиш, наскільки ти в собі впевнена, наскільки ти можеш сказати речі, які ти думаєш, які ти хочеш, там, і все інше. Тому да, насправді дуже цікаво. И, вот это первый, и у нас тоже же тому потому что это почти один из первых зажимов, которые люди получает как раз вот в животе, когда спискаешься. Какой громкий крик зачастую у родных детей. Там есть даже угу. исследования там вот измерение децибел. Там бывает ребенок вот такой арет, ну, 110 бывает децибел. Ну для сравнения, чтобы вы понимали, отбойный молоток 120, то есть как бы не очень далеко. <laughs> На самом деле отличается. Вау. Получается тоже, ну какая логика? Он, еще, он вообще крохотное существо. Откуда этот звук? Mm -hmm. вот. вот Именно как раз отгадка здесь в том, что человек в таком возрасте, он всем телом звучит. От головы до самых пяток. Ему еще не пояснили, что трава да, будет да. Вот потом, что именно начинает с ним происходить? Социум начинает накладывать свои ограничения. Сначала там это могут быть родители, которые говорят не кричи там, что-то громко орешь там и так далее, да. Ты Когда, мама тогда... была Ну да, я это даже ну, не осуждаю, то есть я понимаю у многих родителей, которые так делают, я сам родитель, <laughs> наверное, тоже так делал, вот уже так, не могу сказать, что, часто, но, наверное, <laughs> тоже что было. Вот, а потом ребенок попадает уже в такую социальную среду, например, там детский сад, да, например, там это школа потом, и постепенно за вот эти годы там же тоже идет принуждение по сути человека к низкому шумовому поведению всегда там не шумите и все такое и начинается сдерживание себя и вот уже в принципе в институте уже это и не надо делать все уже достаточно закрыты голоса уже такие средненькие такие уже не очень яркие что это значит средний голос можно сказать что человек теряет как бы природный голос свой вот этот громкий такой яркий голос начинают говорить, вот как все, немножко это приглушенно, так как-то так усредненно, вот как все остальное общество, да, например. Но тут тоже еще надо, это я, конечно, говорю так как бы в общем, на самом деле вот от страны к стране оно немножко это по-разному происходит, вот смотря где какая, скажем так, свобода, больше свободы люди ощущают. Або, как они выражают, да. Да, и как выражают себя, да латиноамериканские страны, да. я думаю, что вот такие да, да. да. итальянцы, они такие в и да. все, я да. них... Вот почему, например, ну, в Советском Союзе, например, было принято не выражать себя, то есть было принято такое, yeah. ну, поведение с низким шумовым индексом. Вот это даже можно увидеть, например, по той же там авторской песне вот, советской эпохи. Она, как правило, не громкая всегда была. Люди пели так спокойно, ну, там, так сказать, так не сильно себя там так проявляли вот Возможно, я тоже один из таких показателей. И вообще, ну, как бы жителям СССР не было свойственно остаивание своих прав. Там, не ум... Это было даже, можно сказать, неумение. И после 90-х люди начали как-то этому учиться очень болезненно и медленно. Вот, Но опять а же, же, это изменилось. тоже происходит через голос. И вся ц... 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 ситуация изменилась сейчас? <laughs> ну, не могу сказать, массово, нет. Не сказал бы. Mm -hmm. Это надо больше времени это Слишком мало времени пошло. Вот, это ж, Слушай, а у меня такие преобразования долгие. Ага. У меня такое питание. А, а чему очень э, часто люди не любят звук своего голоса? Типо, если записать аудио там, або начитаю что-то, людей, ну, прям им не звук голоса. Ну вот я всегда ученикам тоже говорю, что один из показателей вашего успеха в занятиях от, по изменению вашего голоса – это момент, когда вам начинает нравиться звук вашего голоса. От вы говорите, получаете удовольствие от, этого, от своего собственного звука, и даже когда слышите его в записи, вам нравится, как это звучит. Вот. Это говорит о том, что вы как бы приблизились к своему природному голосу, который должен быть изначально. Вот. Если ваш голос вам не нравится, это, скорее всего, указывает на то, что он ну, не то, что там сильно далек, но отличается от природы. не живет это своей жизни. Да, что mm -hmm. голос, он же выражает нас в мир, mm -hmm. вот, наше внутреннее состояние. И вот, э, вот голос он как отпечаток пальца. Это так и есть. Потому что все, что с нами в жизни происходило, все стрессы, все там, переживания, которые у нас были, они все наложили отпечаток на наш голос. И поэтому то, как мы говорим, это очень трудно изменить, вот если особенно неосознанно. И, и в звуке нашего голоса сразу все слышно о нас. Особенно если человек, вот как я, умеет это слушать. Это как музыку все равно, что слушать. Да? Вот. Mm -hmm. Если там диссонанс, если фальш, там, если там какие-то обертоны, mm -hmm. если то-то и то-то. есть... И поэтому можно уже даже сделать вывод о состоянии человека, даже то, которое он прячет. Слушай, ну это очень интересно. А чи можливо тогда выходит сделать, э, ну, типа, all the way around, сейчас э, э, скажу, э, типа, изменить физически, ну, там, заниматься там с тобой, там, да, или с другими выкладывателями, и изменить голос, например, его, ну, типа, до того стану, какой он плюс-минус в тебе природный, и что изменится твое жизнь тогда? Ну, да, это цей... очень хороший вопрос, потому что на этом, собственно, и построена работа такая вот с голосом, потому что если то, что с нами происходило, наложило отпечаток на наш голос, mm -hmm. то, значит, мы можем сделать и наоборот, меняя свой голос, mm -hmm. изменить, как бы, себя вот именно по крайней мере мы не можем уже изменить то что с нами происходило но мы можем освободиться от последствий этого то есть мы можем убрать телесные э, психические зажимы вот бывали случаи например это так что люди на занятиях начинали плакать неожиданно бывало такое это просто человек приходит начинает звучать и что-то это в нем поднимает когда мне люди вот сомневаются в этом вот что действительно голос настолько глубоко Влиять, я завжди говорю вот, спробуйте мені очень аргументіровано об'ясніть, чому вам подобається ваша любимая песня. пісня, вот так щоб я понял. Ну, я тобі, до речі, хочу ще сказати додати про звук, взагалі з, зі свого досвіду про кіно саунд да, типу дизайн звуку, Но, насправді, можливо, навіть важливіша штука, ніж сама картинка, те, як режисер зняв. Тому дуже часто фільми жахів або там якісь містичні трилери і такі речі, дуже багато продюсерів вкладають грошей і зусиль. Оцей саунд дизайн і Я пам'ятаю, що нас теж вчили і сказали, що ти, ну типу, гарний саунд дизайн чи ні, ти можеш перевірити, виключивши звук. І якщо ну ну там знову ж таки, якщо тобі було страшно до цього капець, як то значить звук гарний. Це 70% в принципі ну, успіху і настрою. Да? Дуже часто, якщо навіть в тебе картинка і не дуже, але звук гарний. То тобі ти будеш дивитися цей фільм, або це відео, наприк, yeah. наприклад, в, в media, да? на ну, тобто, якийсь інстаграм чи TikTok, чи що що завгодно? Якщо в тебе картинка так собі, але звук гарний, то люди будуть дивитися. Якщо в тебе поганий звук, але там ну дуже гарна картинка, люди не будуть дивитися. Да? Yeah. І от це знову ж таки про цей хорор фільми жахів. Якщо тобі дуже дуже страшно, в той момент, коли тобі страшно, виключи звук. И тебе может даже смешно станет. Типу на звук влияет на настроение. даже таким чином. У меня, кстати, есть ученик, один, он сам дизайнер компьютерных игр. как раз хотел научиться к этому тувинскому горловому пению, чтобы использовать эти звуки возвучки. А он озвучивал как раз вот эти игры со всякими там такими элементами ужасов. Страшными. Да, страшными, да. тоже. И вот когда человек начинает с голосом работать, вот я вот как раз хотел еще подвести к одному важному моменту, что меняется аж не только внутреннее состояние человека, mm -hmm. меняется всегда отклик мира на то, как. На то, что, потому mm -hmm. что важно, мир как бы слышит нас, и ему важно даже не то, что, что именно мы говорим, какие слова, а как. Как мы и говорим эти слова. Вот. Тембр, вибрации голоса. Да, вот и эти есть. все составляющие да, тембр, абертоны, там насыщенность, да, вот это все, как mm -hmm. бы мир это слышит. И вот отклик от мира меняется тоже. Поэтому я всегда тоже говорю, что если вам удастся свой голос изменить, то и мир вокруг вас изменится от этого. Поэтому Привой. это очень важная тема. Я вообще считаю, что в жизни каждого человека должны присутствовать такие практики и желательно с детства. І щоб ну так этим людей, щоб люди розуміли и і этого в своїй житті. Угу. Ну так, да. насправді, знаєш, дуже часто голос там, чоловіка або жінки дуже красивий, дуже гарний, допомагає їм налагодити своє приватне життя набагато краще. знаешь, даже исторично, мне кажется, ты мне это, эту историю рассказывал про Клеопатру, потому да? что мы, мы все знаем, что, в принципе, она не была очень красивой женщиной. Ну да, Но, да, в... Да, успех. Да. Что ее успех в основном базировался на тех умениях, которые там она якобы получила от этих египетских там, пресловутых этих жрецов, там, халдеев, <laughs> которые всех всему научили. Вот. И это типа как тибетские монахи, которые тоже все умеют, ну, точно, как эти египетские жрецы тоже. На все руки мастера. Вот. И получается, что она как бы научилась этим техникам и могла вот своим голосом очень сильно влиять на людей. Есть такая как бы легенда, что она при первой встрече с человеком, которого я никогда раньше не видел, она сначала говорила с ним через занавеску какое-то время. И когда она чувствовала, что человек попал уже под очарование, вот именно под магию ее голоса, она тогда выходила и казалась ему ослепительно прекрасной. из-за этого. Хотя, ну, внешне она не была такой прямо яркой. Mm -hmm. Вот. Кроме Клеопатры, известны также более современные, скажем так, знаменитости. этот например, там Мерлин Монро, которая тоже известна, что у нас голосом работала и понижала ну, его да понижала, именно создав знаменитый свой голос, который узнаваемый, известен всему миру и ассоциируется с ней, вот этот низкий сексуальный голос. Та же Марлин Дитрих, обладательница очень низкого голоса, который воспевал Эрнест Хемингуэйк, вот и восхищался именно тем, как она говорит, именно Этембром. Поэтому а чему... это вот тоже дает успех, можно сказать. А почему низкий голос у женщины? типу больше, ну, типа подобается людям. Вообще, э, там, например, я не, не сказал об этом, но чаще всего люди, вот у кого голос далекий от природного, они говорят более высоким голосом, не более низким. Всегда более высоким, чем должен быть. Вот. Именно это как раз обусловлено а вот, так? зажимами, стрессами, ритмом жизни, угу. нервностью там внутренней какой-то, вот этими всякими состояниями, которые накладываются. Поэтому, когда мы с голосом начинаем работать, мы его всегда понижаем немного немного. И женщина не пугается, что у них там будет мужской бас. Нет, он просто становится такой ну, приятный. Да, то есть это выходит, что э, э, чувство, что женщина больше истерична, когда Ну да, то есть высокий голос, голос особенно ну, женский, он часто вызывает ассоциации с некой такой нервностью, истеричностью, там повышенные тона, да, вот как говорят, перешел на повышенные тона человека. Есть даже выражение в народе, да, там на, mm -hmm. Поговорили на повышенных тонах. Повышенные тона часто ассоциируются именно с какими-то такими состояниями. Поэтому низкий голос всегда бессознательно вызывает у человека ощущение такого спокойствия, устойчивости, куда уверенности. Вот прямо mm -hmm. вот люди сразу как-то... Ну и моя улюбленная тема э, «Шепет» я думаю, що це теж, мабуть, із дитинства, да? коли там мама щось нашептувала, mm -hmm. там, або якусь то співала. Або навіть, якщо ми любимо людину да? там, своим своїм партнером, мы же дуже часто там, можемо нашептати йому якісь приємні там, ну, слова і все інші. да, і вообще, якщо заметить, то колыбельные часто так вот именно напівали. Это, был не, это было не напряженное пение, а такое, скорее, такое, как гудение, такое напевание это был, как правило, такой голос, довольно низкий, на самом деле, достаточно. Поэтому можно сказать, что работа с голосом, она также дает человеку ну, какой-то вот социальный успех тоже, с учетом всего того, что мы говорили. Когда работал там в структурах разных там предприятий больших, я видел, как важно, вот на совещаниях особенно, как ты именно говоришь доклад свой, как ты это произносишь, насколько действительно тембр и уверенность в своем голосе влияет на то, как руководитель воспримет то, что ты говоришь. Можно говорить очень умные вещи, очень правильные вещи, но делать это там как-то тихо, неуверенно, там Слишком високо, лі і как Ого, не буде восприйнята просто і не будуть, можу... ну, как бы, не будуть взяти. Я точно можу з тобою згодитися, тому що я дуже маленького розміру людина, і я все своє життя була маленького розміру людина, і мене ніхто там ну, в школі чи ще десь ніхто не слухав, не чув, дай мені було завжди важко там виступати все інше. А зараз вже ну, типу, я і лишилася маленькою людиною. Я важу стільки, скільки я важила у восьмому класі. А, але коли я говорю зараз, в принципі, а, всі слухають, і, і, тому я точно можу сказати, що да, ну, абсолютно є вплив. Я ще хотіла а, останні питання на сьогодні а, про старіння голосу. Да? То голос він живий і він змінюється, як ти говориш, він змінюється від того, що з нами стається протягом життя. Але же крім того, что у нас стоит, у нас стоит нас mm -hmm. старейшине. Mm -hmm. а, вот в этом разрезе что ты можешь сказать про це? Здесь вот немного есть соединение с шаманскими представлениями о человеке, о том, что молодость она определяется не возрастом, а скорее теми чувствами, которые человек может пропускать, вот как дети. Вот дети очень много чувств пропускают очень много у них целый поток идет от разнообразных состояний да они постоянно это все пропускают и почему у них столько от энергии это вот именно из-за этого то есть чувство дает очень большую силу но я думаю мы отдельную передачу про это сделаем это большая такая тема uh -huh. вот и соответственно если у нас очень много зажимов то чувство слабые или закрытое вот. и вот тогда вот именно это и называется можно сказать старением естественно это проявляется в звуке голоса сразу же то есть по голосу можно увидеть насколько человек действительно очень закрыт что бывает, человек вроде бы по возрасту молодой, там, ну 25 примерно, лет, да там. А голос, как у, там, у человека лет 50. Там, так, примеру, да. Да, это и мужчин, и женщин касается всех. Mm -hmm. вот, это говорит о чем? Ну, что очень зажатое состояние внутреннее. Поэтому тут надо работать, конечно, с этим. Слушай, ну я думаю, мы насправді дуже багато сегодня проговорили про голос. І про його унікальність. Дуже тобі дякую за цікаву сьогодні розмову. Ну і взагалі про голос, і про звук, і про вібрації. Ми ще будемо говорити про це не один раз. І дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, пересилайте наш подкаст своїм друзям, коханим і просто добрим людям лайкайте і все інше. Діліться своєю любов'ю, ми любимо вас і до нових зустрічей дякую, з вами, друзів. Ірина і Максим. 好吧。Uh huh. uh huh.